Вот тормоз зажал. Это чтобы эти как их, ну, исключить суппорта, что суппорта не бренчат. Так, ну, вот такая вот фигня. Вот такой инструмент. Здесь нет, а вот по переду. Как будто диск не прикручен, это колесо. Так, сейчас эта сторона, правая. Ничего не стучит. Ничего не стучит. Ну-ка, может, мне ручник? Сейчас ручник отпустим. Вот тормоз зажатый. Попробуем, постучим еще здесь. Вот так же. Ничего не стучит. Чувствуется, что вот это колесо прям брекает. Стучу конкретно. Что такое?